За моей спиной типичный ландшафт для Перу. Горы, развалины древней крепости инков, под руинами мирно пасутся животные. Во всем этом чувствуется какая-то совершенно особенная гармония. За моей спиной типичный ландшафт для Перу. Ну, дождик идет, это видно. За моей спиной типичный ландшафт для Перу. Горы, развалины древней крепости инков, под руинами мирно пасутся животные. И во всем этом чувствуется какая-то... За моей спиной типичный ландшафт для Перу. Горы, развалины древней крепости инков, под руинами мирно пасутся животные. И во всем этом чувствуется какая-то совершенно особенная гармония. Гармония, которую сложно описать словами. Вот сейчас нормально. Ну что?
так выглядит Перу.